Потому что Юра с самого начала сожрал. Я сожру! Я съел. О, пиздец. На пикник чулки надела, юбку-мини, красота. На пикник чулки надела, юбку-мини, красота. А земля полярная, юбка твоя, юбка-мини, юбка. Для чего ее надела? Ты как будто проститутка. А земля полярная, юбка твоя, юбка-мини, юбка. Для чего ее надела? Ты как будто проститутка. Да, ты в кактус не ебанулся. Ну все, пиздец, я один. А, ну да, кстати. Ёбаный. Иди сюда, я тебе говорю. Нет, я не хочу, боюсь. Ну ладно, давай. А ты нахуй в кактус лазишь? А, я застрял! Нахуй ты в кактус лазишь, блядь? Ты похож на эту собаку, которая нос просто в кактус ебанула. Они говорят, все съели, мы все Тогда вы ж выше. Я сам голодал. Да, нужно, блядь, черная дыра, нахуй, потом- вместо желудка. На батончиках держался. На каких батончиках? На своем севере, блядь. Во! Чистый белок. Во, видишь, все забрали на год мы с тобой. Все Так вы забрали. выше, О, блядь, я здесь алло. сдох, ребят, я здесь сдох. Я лез за ним, и я здесь сдох. Я не долез. Я повторил ошибку. Я... Погодите, у вас же Брат, там теперь какая-то ты хуйня сзади. тащи Да. все. Там нет прохода! У вас такие вайны, некуда лезть. похож с помидором, вот одно лицо практически везде. Да, На агрессию тащат все. да. О, Джеронимо? мой флажок! Это мой флажок! Алло, меня слышно? Да. Нет. Нет. Что за буллинг? Нету нахуй одинаковые. Опа, спиздить рюкзак. Да у вас, я тебе говорю, вы на одном какой-то волне были. Да. Реально на одной. Давайте возьмем с собой. Я запомнил. Подожди! Пойдем. А где? Слава богу, ее нет. Салаги. Блять, нет, она ее нашла. Бегом отсюда. Это дудка, блядь. Это просто Не, я пиздец. вытянул специально. Ну, видимо, плохо. Беги, пока можешь. Беги. Но от меня не спрятаться. Я так и думал. Господи. Чё? Что? Что с чего? Он живой? А это книга костей, на, почитайте. Очень Хорошо. Смешная. Ага. Как читать? Она использованная. Ну, а что ты хотел? Бля, ничего не напоминает? Мгм. Очень. Во, брат, брат, брат. Да вот спелись, блядь, две птицы. Юра, ты А я бегаешь с теперь... скелетом. Я Костя. Да, ты Костя теперь. Костя! Там, короче, еще разная громкость в зависимости от того, куда ты направляешь. Пиздец, все, научила, блядь. Да-да-да. Додуделся нахуй. Телетон. Попе у меня мавитон. Алло, А? я развалился. А как ты? Ой, дурак. Я просто чуть-чуть досадился, там вообще типа, ну, блять, на меньшее количество хп и просто Нашел. мне скелет развалился. Пиздец. Кто-то это чё? досадился, нет? Нет.
Не надо! Убери этот! Не, это нормальный корень. Ты досадился, Это не нет? тот, что орет. Ира, это в твою честь. Сука. Короче, на. Ту-ту-ту. Давайте лапы. О нет! Я его слышу! Да мы рядом, не может быть. Нихуя. Это кто? Рыгатель! Рыгатель, беги! Это что, беги! Давай, брат! Беги! Беги! Брат! Да, ему размотайте, чтобы он залез. Да, я и хочу, вот. Залезай, брат. Залезай. Нет! Он лезет! Брат! Он лезет! Бегом, нахуй! Раз. Давай, брат, держись. Помидорка, держись. Брат! Брат, держись! Брат! Давай, брат. А где брат? Где собрат? Брат рядом. Не, нормально по хп. Мало хп? Сейчас, Не. погоди, у меня есть аптечка. Не, вы друг друга лечиться брать. Всех выносливости хватает. Ну так. Нет. Нет, не хватает. А чего не хватает? На, возьми ХП? тогда вот эту штуку. Короче, А вместо- Ща, погоди. О, противоядие. Жрачки? о, отлично. Погоди. О, спасибо. Так, Спасибо. Ой, спасибо. всё. Я думаю, нам хватит тогда. У тебя Да. скоро заражение есть? у кого? Да, чуть-чуть. Не. Ага. Ой, спасибо. Ебать команда. Ты куда, брат? Нам разве не Так, сюда? Да. Ой, ой. Ой. Нихуя! Давай. Пиздец. Давайте. Так, на гриб, Гриб, о! Брат! Так, ну он же не залезет, да? Он не должен. О, противоядие! Отлично. Кормить надо. Я могу взять противоядие. Я пытаюсь скормить противоядие. Все. Надо тому дружочку скормить. Да. Может, ему реально в Юру скормить? превратиться. Чё- Бля! Он лезет! Тихо. Так, брат. Так, держи брата, все. Все, хорошо, лезем Он дальше. лезет! Тихо. Мужчина, не кричать. Мы сильные. Да это пизда какая-то! Не покурите. Блять, Мага курить пошел. Не, лучше кури возле статуи. Это по технике пожарной безопасности. Я в Ютубе. Понимаешь? Я в Да, моя Ютубе. хорошая. В Ютубе Да, моя я. хорошая, пососи. Блядь, иди. Ты че охуел, что ли? Ну все, давай, типа, скрынить. Давай. Ой, спасибо за донат. Так, давай. Потихоньку. Ты вернулся, брат. Мы уж думали, что тебя потеряли. А, это не он, это Юра. Вы меня сами бросили. Мы тебя не бросали, мы не бросали нашего нового товарища! Как тут засейвил? Нет. Пока. Такова Брат? смерть. Блять. Блять.
знаешь, мы с тобой вместе будем, нет. Я тебя не брошу. Жесть, ты где был? Да как и мы. И мы. Меня? Да. Когда ты Пиздец. успел. Я не знаю. А зачем мы в кактусы идем? А бибона искать, не знаю. Да Юра уже съел его, скорее всего. Нет! Я шарик кого-то спиздил. По-моему, помидорки, вот и все. Вот и все. Что это, блядь, такое? Ты опять? Стой, и опять в Мы иголках, друга блядь, все. потеряли. Не-не-не, он рядом был! Пизда, блядь. О! Вот я. Как у тебя с ХП? Нормально, только кактусы мешают. Ага, сейчас. Ты опять в кактус улетел? У тебя на носу, бля! Все, помидор, иди сюда! Куда, наверх? Меня просто перекити поле Всё. пиздили. Смотри, у него на носу, блядь. Оставим ее. Я к тебе... Давай, давай, давай. Ой. Картошечкой, блядь, самый раз! Так, Машрен, Ну, блядь. гнида просто, блядь. Кто? Передо мной, нахуй, понимаешь? Так иди сюда. Спасибо. Ну просто у вас один вайп, реально. Она мне такая, типа, я говорю, что я голодная, и она передо мной жрет и убегает, блядь. Отлично. Где Мэри Ну все, Поппинс? почти выбрались. А, уже. Мэри Поппинс. Ну а кто там с зонтиком? Я не помню. Нет! Нет! Гнида просто, блядь, обыкновенная, спасибо. Руку тебе не подам в следующий раз. Это открытый же. А, Думаешь, тут лучше получится? Я вон то просто видел. Стой, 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 стой. Оп. А, понятно. Понятно. деликатес. Ну, френд. Э, Вон, деликатес упал, смотри, смотри. Аж два. Ставь плитку, будем готовить. А у вас есть плитка? Жарим. Реально Да. есть плитка! Все, он готов. Охуеть, блядь. Вы голодный? Нет, я уже поел, спасибо. Ну ладно, нифига себе. Я своего собрата пожарил, блядь. А, Собрата. И это скорпион, нахуй. собрата, то есть вы по знаку зодиака, Скорпион? Да. А, Бля, мне тогда надо... О, нихуя, отлетел. только с одной Ах ты. стороны. Нет! Блядь, ну какие же вы просто вот... Я ничего не вижу. Блядь. Два гнедушника. Пользуйтесь антиверевкой, иначе вам пизды. Это что сейчас было? Я Это пукнула. Ой, первое. что, мне надо. Не успел. Мага, динамит под тобой, динамит. Где? Где? Под тобой динамит. Что, не видит? Или это у меня шиза? Ах ты. Хедшот. О, нет! Беги! Я сказал, беги! Ты не слышал? Ты виноват, понимаешь? Ты виноват в своей смерти. Ты виноват сам. Сам ты умер сам. Из-за того, что ты меня не послушал. Ты черт, блин. О, капец, ты еще и спампойнт не поставил. Вообще ничего не сделал. Сейчас жопа горит, подожди. У тебя лысина блестит. сделал. Как, блядь? Ты чё? И твою мать, блядь. Ой, ты мой сладенький, иди ко мне, не кричи.
Ой, ай, бля, иди нахуй. Сука, ты ебаная. Куда ты его бросил, блядь? О, нет! Во. Я его в озеро забрал. Иди ко мне, я тебе анекдот расскажу. Ты где? Я наверху. А, Я хочу анекдот рассказать, очень смешной, но вот недавно просто увидел. Очень долго смеялся. помоги Прям не забраться. могу. Ну, наверное, да, давай. Да ты гнида! Нет! Нет! Блять, рыгун проснулся. Блять! Фу, я жив. Меня Падает. Гнида просто самая настоящая. Я ему говорю, дай руку, он улетает. Вот, короче, Эля, Да, анекдот рассказываю. Да, Сейчас, подожди. Сейчас заберусь к тебе, чтобы анекдот был смешный. Ну давай. чё, А, прыгайте. Я посмотрю на вас. Понятно. так, короче. Подожди. Короче. Умер. Помоги. Помоги. Так, анекдот. Заходит мужик к врачу. Помоги! Вот, говорит, короче, есть следующая проблема. Блять! Тихо. Тактика! Сейчас, смотри, Так, он к ним придет. Да, окей. Соответственно, говорит, есть некая проблема. Есть некая проблема. Проблема заключается в том, то, что хуй Куда? чешется. Ему врач А, о. отвечает. Да, блядь, смотри на меня, смотри. Да, бля, пойдем на. Короче, говорит следующее. Мой где? чаще пошел нахуй. Так Насколько отвечает, снизу? нет, мой. А доктор ему в ответ. Ха-ха, долбоёб. На пикник чулки надела, Якуми красота. На пикник чулки надела, Якуми красота. А земля поляная,